Первый камин в этом году. Очень жаль, что так рано. 3-е, да, сегодня? Да. Только 3 октября. Ужас. Похолодал. Да? Арчибальд, тебе нравится? Не надо влазить сюда. Я знаю, что ты хочешь. Ты хочешь залезть сюда, а потом лезть сюда. Нет. Арчи, иди вот здесь свободно. Иди. Вот свободная половина дивана. Ложись сюда. Так некрасиво вообще себя вести. Мы смотрим кино. Ложись. Места много. Вот сюда ложись. Почему ты хочешь между нами влезть? М? Арчуль, ну так неудобно. Ты морду такое делаешь? Арчи. Ой, сладкий, ну как вот не пустить? Как не пустить такую булочку? Ты мой сладкий, ты хороший мальчик. Арчурочка, ну ложись сюда, мы же кушаем, смотрим кино. Зайчик, ты ложись рядышком с нами. Почему надо между нами влезть? Арчи, куда ты лезешь? Ничего, что тут Дима сидит, куда ты лезешь? Арчибальд. Зайчик, куда ты лезешь? Как мы дальше будем размещаться? Можно узнать? Какой план? План вытеснить тебя с его места на диване, да? Арчи, давай. Какой план? А я... Нет, Арчи, подожди. А, между нами, вот сюда, на Да, центральное между место. нами обязательно. Арчи, какой ты наглец. Класс. Зайчик, ты мой зайчик-каремайчик. Блин. Что скажи? Я пришел смотреть кино, отсюда лучше видно, и вид на камин, да, Арчибальд? Там тебе не лежится, да? На своей постилочке возле камина. Конечно. Hang on a second, Mom. Base is 963. Yes, boss. Drop off and leave. Okay, just need to fuel up first. You ready to do that before pickup? 963. Be in as soon as I fuel up, okay?